Марина Цветаева. Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной не проплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Мне нравится еще, что вы при мне спокойно обнимаете другую. Не просите мне в адовом огне гореть за то, что я не вас целую, что имя нежное мое, мой нежный, нет. Упоминаете ни днем, ни ночью, суя, что никогда в церковной тишине не пропоют над нами аллилуйя. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная сами, так любите за мой ночной покой, за редкой встреч с закатными часами, за наши прогулки под луной, за солнцем не у нас над головами, за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я больна, увы, не вами.